Утро начинается с метро, и мы держим свой путь в горы, в природный какой-то заповедник, мосты Wulong. В общем, я до конца не разобрался, как это все дело называется, но я тут подпишу и буду вам вещать сегодня наше путешествие. Будешь относить. Здорово, ребята! Мы где-то не знаю где. Улун! Мы в лесу. Улун чай, только пилку. Мы потерялись, но мы найдемся. Как тебе быть в стаде? Вы знаете, у меня какой-то развивается стадный инстинкт. Мы все идем по лабиринту. Браво, браво. Мы забрались на одну из верхних локаций. Здесь можно немножко отдохнуть. В общем, виды впечатляют.